Що ви? Висота, висота. Ви знаєте, де я є? Що ви знаєте, де я є? Привіт, друзі, підписчики. Козак механік вирвався, коротше. Крестенського котла вирвався на рибалочку. Зараз качаємо лодочку. Я думаю, що посідонгам річної сьогодні нормально підкинуть рибки в общем буде цікава така тема буду знімати вам кліпи про рибалочку і про отдых якщо все хорошо получается основне у мене направлення по ремонту машин ремонтуємо автоелектрику робимо діагностику, працюємо з двигателями різних категорій також іноді робимо спецтехніку коли є закази Ну, короче, движнячим Чуть на той стороне, что съели Короче, суббота, не суббота А лес воруют, для да, целыми днями Вон там тоже заготовка Не вижу я там ни одного хвоста Короче, движуха идет Так что, ребят кому будет бутикамом приехал с ночевочкой Посмотрим, сейчас накачаю лодку пересмотрю, что там по продуктам. Найдем в бой, половим рыбку. Комары уже начинают бабахать. Уже, уже почувствовали жертву. Сейчас мы, короче, возьмем... Пшикал где-то я положил. От комаров. Сейчас, сейчас мы попшикаемся. Короче, ну, кому будет цикаво, попробую сегодня наснимать пару видео нормальных. Это пшикалка. Куда все я На передней сидушке. Нема. В Нема. Куда мы ее положили? Я пшикался. Ладно, сейчас найдем. Ну, пока мест не критично. Я трохи обшикался, но лицо не пшикал. Так вот сейчас выглядая. лодочка. Качаем. Движуха идет. Продолжение будет в следующем видео. Всем давайте, ребят. Смотрите за каналом, ставьте лайки, не забывайте подписываться. Ребят, все, мы на лодке. Был один сходик. Одну шурогаечку взяли маленькую, я ее кинул в мешочек, там лежит она. Поймали такого еще дохляка. Попробуем закинуть на кружочек. На падальщицу. Увидим, короче, как движуха идет. Вот так мы выглядим. Всем добрый вечер. Я диспетчер. Солнце садится. Вот такая у нас движуха. Вот такая вот движуха, короче, идет. Там где-то что-то прыгает. Будем надеяться на то, когда солнце сядет, что кльов будет поярче. Но там вдалеке уже были выходы такие хорошие. Короче, ребят, слиткуйте, я думаю будет бомба-ракета. Всем братва, доброго вечера. Казак на природе. Трошечки розвів костерчик. Зараз будем что-то їсти. І И будет все добре. Вот такая вот дежуха, Так что я на природе. Распаливаем богатю. Сегодня ночуем. Сделал небольшой заплывчик. Сейчас я вам покажу. ну вот такой на юшечку взял. Две такие шурогаечки, Так что все не будет уха. Следку ему. Вот так у нас все выглядит вечери. Движуха. Так, друзья, ну, мелкую оставим, пока мисхай живет, выживет, выпустим. Вот это вот, что порвали зябра. Сейчас будем делать уху с нее. Тут уже, короче, подкипает. Картофанчик, морковочка. Сейчас мы туда ее трошки сполоснем. И будем делать движение. Так, движуха полетели. Закинули туда, короче, рыбку. Сейчас оно закипит, снимем шум и будет бомба ракета. Там костерчик горит, трохи сейчас дробишек еще насобираем, подкинем туда, а так все нормально. Вот так вот дежуха. Ну, хочу передать всем привет. Всем тем, кто, бля, сука, не поехал со мной на рыбалку, блядь. Ну, не поехали, да не поехали, но я вам, бля, сука, передаю всем привет. Все, у меня костерчик вот такой горит. Там дровишки я принес. Тут у нас беседочка. Тут у нас одна крокозябра плавает мелкая. Тут у нас, короче, ушица, ребята. Ха! Парится, бля. Водичечка. Яичечки там. Кашу взял с собой быстрого приготовления. Сковородочка, понятно, да? Думаю, объяснять никому не надо. Там картошечка. Ну, короче, движение вот такое. Пивасик вон. Вообще бомба. Так что, короче, две шурагайки поймал, одну на уху пустил. Приехал, отночуем, не знаю, брал с собой палатку. Буду ставить, не буду. А не, тут вот здесь около костра положу. И будем спать. В спальнике. Комаров нема, кстати. Ну, удивление, блядь, что их нету, этих вампиров, блядь. Короче, Сейчас поподребаю трохи хмыс. Чтоб не загорелось ничего. Вот как-то так. Движуха, ребята, блять, это природа, это вообще царь. Единственное, что есть проблема со спиной. Я об этом знаю. Тянет мне спину. Короче, надо ложиться в лекарню. Капаться. Короче, проплавал трошки на лодке уже, не так как раньше плавал. Ну, проплавал трохи. Ну, короче, движуха идет. Побачим, что будет завтра с ранку. Так что, что вам еще рассказать. Ну, вообще у меня канал, ребят, мой канал. Вообще я занимаюсь, у меня автомастер, автомастерня. Я занимаюсь ремонтом машин. Кому цикаво, постараюсь отправить ссылочку по тиктоку в описании. На YouTube только начал выходить. Вот такие вот движения, короче. Сейчас я вот переключу камеру. Следующее видео будет уже нормально, чтобы я телефон не держал. Вот я камеру переключил. Сейчас мы с вами бахнем за рыбалочку. Вот такое вот. Вообще занимаюсь, я же говорю, ремонтом машин. Двигунив, электропроводка, генераторы в стартере. Кому интересно, ну, можно зайти в профиль посмотреть. Так само спецтехнику. Сегодня выбрался. Получилось у меня выбраться. На тех выходных не получалось выбраться. Думал, что поедет со мной мой младший научный специалист. Не поехал, потому что по семейным обставинам там у него сестра хвора на ДЦП. Кто знает, думаю, рассказывать не требовалось. Что это за болезнь? Ну, короче, такая вот движуха. Вот. Приобрел себе сегодня телефон новый, но ну, еще не разобрался, блядь. Старый вообще бомба. Он свое уже отработал, блядь. Пойдет у меня, будет офисным, чисто для работы. А этот уже как бы взял новый для престижа. Не iPhone. Я брендом не изменяю, я взял 7 Моторову. Я с ними давно уже, с этими телефонами. Нормальный телефон за свои деньги. Вот такой. Сегодня у нас полнолуние. Еще, наверное, попробую вечером. Размотаю, я там с собой взял одну удочку. Размотаю, посижу. А, дай боже, что-то можно и выстрелить. Хуй его знает. Цыж. Такие дела. Единственное, что забыл с собой взять стульчик. Ну, то хуйня. Да, то хуйня. Вот такое природа, конечно, ребята. Это, блядь, ну... На природе это всегда трэш-контент. Ну, блядь, было бы, конечно, весело, чтобы я был с кем-то. А так муха потихонечку закипает. Будет сейчас вариться, повечераем, соточку ляснем и будет движуха. Так что вас приветствует Казак Мех. Находимся мы в месте Коростань, это Украина, Вильна Украина. Дякую всем захисникам, которые боронят нашу державу. Не дякую тем, кто, сука, гроши, а их дуже, сука, дохуя. И я сказал би, як Андрійськ, де для вас, всіх підеров розстріляють. Ну, це таке діло. Велика дяка захисникам. Кому буде цікаво, я прикріплю сілочку э, от відео. На мой Тікток канал. Ми збираємо гроші на 55-ту бригаду. Хлопцям завжди треба допомога, потребують уваги. І дякую цим хлопцям, які боронять нашу державу. Все, ребят, покамісь. Тушу. Будем вечерать. Запишу видосик. Так, братва. Уха сделалась. У нас пиусик. Клипчик. Клипчик. Сейчас стрельца еще подрежу. Будет вообще огонь. Бомба ракета. И чесночину бомбану. Вообще все огонь. Бомба ракета. Так что всем смачного. И всем гарного Так, Механик с вами на связи. Кострик грит Там приехала молодежь. Молодежь приехала, короче, там движнячит. Короче, бля. Не все такие хитрые, как я, блядь. Молодежь ездит, короче, блядь. В субботу, блядь, в лес. Бухают. И совокупляются. Ну, это я так уже пошутил. Вот такая вот хуйня, короче. Братва. Учера. Уилы. Зараз. Антисогревательное существо. Емкости 0,250. Обогреватели. Доброе тепло. Доброе, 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 доброе тепло. Короче, дежнячим. Там приехала молодежь. Я так разумею два парубка, две девчины. Ну, отдыхают, в принципе, не мешают, не подходят, не заебывают. Ну, местеви. Вот такая вот движуха. За автозранку. Попробуем. Сделать трофей. Видео братва сейчас запишу. Вам. Одно уже испортил. Значит, берем яичко. Сейчас аккуратненько разбиваем здесь и здесь покажу потом что будет вот так мы его разбиваем с одной стороны и с другой и идем жарить видео увидим в тиктоке сейчас посмотрим что у нас получится короче яичко жарим бачите да по тиктоку тикток рулит блядь. Я думаю, что это будет шляпа. Так, братва, яичко мы пожарили. Сейчас будет распаковка. Ну что, все готовы? Давайте я поставлю петель, чтобы было видно. Дальше. Яичко жарили на костре. Горячее. Ух! Побачим, побачим. Блять, ребята, горячая пиздец. Короче, чистим. Чистим яичечку. Оно горячее. Ну, у меня пальцы трохи привыкшие горячему. Вот такая тема получается яйцо на палке берем соль короче ребят ну яйцо можно варить а можно и жарить на палке Всем смешно вот так она выглядая. так что огонь ну что дети 90-х кто-нибудь еще это помнит что это такое и кем оно на вкус или какое оно на вкус ну, давайте, комментируйте. Ранок, ребят, мы, короче, уже на воде полетели. Будем надеяться, что не нам подгонит что-то. Ранок уже у нас, сейчас я скажу, сколько, 8.30. Проплыл я километров 6 на лодке. Самое интересное, что, ну, было типа два удара. Ну так сказать, чтоб конкретно не зараз поставил воблера. облера. Попробую обходить еще на воблер. Возвращаюсь потихонечку назад до лайера, ну, Приготовим завтрак. Попробуем половить что-то с берега. Ах, половить что-то с берега попробуем. Может закинем на живцовки. И получится взять что-то на живца. Но такие выражения. Как будто, сука... Электрики здесь были, блядь. Не знаю, может я себе так думаю. Ну, вообще, ну, рыба не гуляет. Ранок, тепло. Но не гуляет рыба, бля. В чем прикол? Ну, не бывает таких чудес. день нибудь мелкая щучка простреливает. Но крупника нету. Интересно. Так что давайте. Продолжайте смотреть. Я думаю, что что-то будет сикаво.